Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. В этом руководстве мы подробно обсудим, как заменить вентиляторы в вашем Lenovo Legion Y540. Начнем с необходимых инструментов. Вам понадобится отвертка Phillips, пластиковая карта или медиатор для открытия корпуса, а также антистатический браслет, чтобы избежать повреждения компонентов. Первым шагом отключите ноутбук от питания и извлеките аккумулятор. Это важно для вашей безопасности. Далее, с помощью отвертки Phillips открутите все винты на нижней панели. Обратите внимание на расположение винтов, так как они могут отличаться по длине. После этого аккуратно используйте пластиковую карту, чтобы открыть корпус. Двигайтесь по краям, чтобы не повредить защелки. Когда нижняя панель снята, вы увидите внутренние компоненты. Обратите внимание на вентиляторы, которые находятся рядом с процессором и видеокартой. Перед тем, как продолжить, важно провести очистку от пыли, используя сжатый воздух. Это улучшит охлаждение и повысит производительность вашего устройства. Теперь мы можем перейти к замене вентиляторов. Сначала отключите разъем питания вентиляторов от материнской платы. Затем открутите винты, которые держат вентиляторы на месте. Обычно их 2-3 на каждый вентилятор. Если у вас возникли трудности, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств. Это может помочь вам избежать лишних проблем. После снятия старых вентиляторов установите новые. Убедитесь, что они правильно подключены и закреплены. Важно также проверить их на наличие повреждений. После замены вентиляторов, прежде чем закрыть корпус, рекомендуется снова провести очистку, чтобы удалить любые остатки пыли. Теперь соберите ноутбук в обратном порядке. Установите нижнюю панель на место, закрутите все винты и подключите аккумулятор. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем забор и доставку на дом. Это удобно и экономит ваше время. После сборки подключите ноутбук к питанию и запустите его. Проверьте, работают ли новые вентиляторы, слушая звук и наблюдая за температурой. Если все в порядке, вы успешно завершили замену вентиляторов. Не забудьте о смете перед ремонтом, если вы решите обратиться к специалистам. Это поможет избежать неприятных сюрпризов в будущем. Если у вас возникли вопросы, не стесняйтесь оставлять их в комментариях, и мы постараемся помочь вам. Благодаря этим шагам, ваш Lenovo Legion Y540 будет работать с оптимальной производительностью и охлаждением. Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.